Стар, с вами канал Анатля, и сегодня у нас новый урок. Начнем со 2 класса, с первого урока. Сейчас вы поймете, о каком 2 классе идет речь. Во-первых, это наша книга, которая рекомендована Министерством образования и науки Республики Казахстан. Қазақ тілі балапан екінші сынып оқулық. Как вы видите, начнем с первой части, бірінші бөлім, с первого урока. То есть с помощью книги қазақ тілі, казахского языка, мы начнем заниматься. Жаттығуды бастаймыз. Давайте начнем с первого урока. Как видите, бірінші сабақ, екінші сыныпта оқимын. Мы в сегодняшней теме научимся вообще представляться. То есть здороваться, представляться, говорить, как нас зовут, в каком классе мы учимся и в каком классе учатся наши одноклассники. Кеттік. Итак, первое. Айтылым. Айтылым. Что-то слишком жирно получилось. Sorry. Айтылым. Айтылым у нас переводится как говорение. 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 Айтылым. Тапсырма, задание. То есть бірінші тапсырма. Первое задание. Тапсырма. Тапсырма, айтылым. Айтылым – это говорение, айту – это говорить. Окей. Оқылым – чтение. Второе задание. Айтылым, оқылым. Тут у нас и говорение, и чтение. Айтылым – бірінші тапсырма. Сұрақтарға жауап бер. То есть ответь на вопросы. Әлібек нешінші сыныпта оқиды, Айгүл нешінші сыныпта оқиды, Рая нешінші сыныпта оқиды. В каком классе учится Әлібек? В каком классе учится Рая? В каком классе учится Айгүл? Нешінші переводится как в каком. В каком. Нешінші классе сыныпта оқиды, учится кто? Әлібек. Әлібек. Менің атым, мое имя, менің атым. Мектеп – это школа. Мектеп. Сурет. Рисунок. Почему сурет? Тут у нас жазылым, то есть письмо. То есть все как обычно. Speaking, writing и так далее. Говорение, чтение, боже мой. Говорение, чтение и тому подобное. Жазылым – это у нас письмо. Үшінші тапсырма. Суреттерге қара, өздерің қалаған сурет бойынша кейіпкерлердің диалогын толықтырып жаз. Диалогте кемінде 6 үн қатын болсын. То есть посмотри на рисунки. Выбери рисунок, который тебе нравится, и по нему дополни диалог персонажей. Кейіпкер – это у нас персонаж. Кейіпкер. Кейіпкерлердің во множественном числе. Дополни диалоги персонажей. Пусть в диалоге будет минимум 6 реплик. Окей. Сперва должна была быть эта страница. Вышла какая-то заминка. В общем, смотрите. Бірінші сабақ. Өзім туралы. То есть тут ошибочка не про меня, а про себя. У меня, как вы видите, очень красивый и понятный почерк, но, надеюсь, голос у меня лучше слышен. Өзім туралы, то есть про себя. А если бы тут было про меня, то был бы мен туралы, про меня, мен туралы. А так как өзім туралы, это как myself и yourself, типа что-то в этом роде, знаете. Өзім туралы получается про себя. Сабақ, урок. Бірінші сабақ. Это наш первый урок, достар. Бірінші сабақ. Мы в каком классе учимся? Во втором. Екінші сыныпта оқимыз. Екінші сынып. 2 класс. Сыныпта. Где сыныпта? В классе. Сыныпта. Оқимын. Мын. Вот это вот окончание показывает, кто учится. Мен оқимын. Я учусь во 2 классе. Тыңдалым – это у нас слушание. Благодаря наушникам мы понимаем, что это слушание. Тыңдалым. Тында. Пишется с буквы «н». Обратите на это внимание. Тында. Тында. Слушай. Қайтала. Повторяй. И оқы. Читай. Это у нас вот это. Тында, қайтала, оқы.
Это вообще база. Если вы будете слушать, повторять и читать, вы сможете повысить уровень владения языком очень просто и быстро. Вот это надо было не удалять. В общем, тут не про меня, а про себя, так как вот тут написано «өзім туралы». «Өзім туралы». Вот тут. Вот эту базу запоминаем. Тыңда, қайтала, оқы. Послушай, повторяй и читай. И давайте начнем. Жаңа сөздер. Жаңа сөздер переводится как новые слова. Вот это. Жаңа сөздер, новые слова. Нешінші, какой. Тут именно нешінші по счету, знаете, вот нешінші. Нешінші, какой по счету. Нешінші сыныпта оқисың. В каком классе ты учишься? Нешінші қабат. Вот, қабат. Нешінші қабат. Үшінші қабат, то есть третий этаж. Этаж. Этаж у нас қабат. Қабат. Нешінші қабат. Нешінші сынып. Какой класс, какой этаж. Вот это все, где числа, у нас будет нешінші, достар. Нешінші. Как вы видите, я тут написала словечки. Вот эти все словечки, они будут в телеграм-канале. Подписывайтесь, ссылка будет в описании. Давайте диалог прочитаем. Тут у нас дети знакомятся. Тут у нас кто? Андрей. Он говорит: сәлем, менің атым Андрей. Сенің атың кім? Сен нешінші сыныпта оқисың? Оқисың. И сен. То есть сәлем, привет, меня зовут Андрей. Как зовут тебя? В каком классе ты учишься? Вот это вот окончание сын. А тут, видите, сәлем, менің атым Әлібек, мен екінші сыныпта оқимын. Вот это мын и мен. Вот это сен и сын. Вот это вот окончание зависит от вот этого местоимения. Сен, если, то оқисың. Если мен, то оқимын. Понятно? И девочки знакомятся. Сәлем, менің атым Айгүл, мен үшінші сыныпта оқимын. Сенше. Сенше переводится «а ты». Сәлем, менің атым Рая, мен бірінші сыныпта оқимын. Бірінші. Бірінші – это первый класс. Окей, let's go. Следующее. Айтылым. Все еще у нас дети знакомятся. И смотрите, что тут происходит. Тут у нас важная вещь. Окончание. Әлібек пен Аннаның Саша мен Анельдің атынан диалог құрыңдар. Атынан. То есть составьте диалог от имени Алибека и Анны, Саши и Анель. От имени кого? Когда мы хотим сказать от имени кого-то, например, от имени Анны, мы говорим Аннаның, атынан. Атынан от имени и кого? Аннаның. Кімнің атынан. От имени кого? От имени Анны. Аннаның атынан. Видите, Аннаның. Анельдің атынан. Сашаның атынан. Әлібектің атынан. Құрыңдар, составьте. Диалог құрастырайық. Давайте придумаем диалог. То есть құрастыру есть несколько значений. И придумаем, и построим, и составим. Но в казахском языке есть еще прямой перевод. Как бы құрастыру — это у нас строить. Касательно именно стройки, я не знаю, домов и зданий. Например, я тут специально написала местоимение и окончание выделила черными, чтобы было понятно. Кеттік. Бірге құрастырайық. Давайте построим вместе. Если мы хотим вместе построить, то мы говорим құрастырайық. Если я сама хочу, я говорю мен құрастырамын. Мен, я построю. Без вот этих даже слов мен, сен, без, олар. Даже без них, просто благодаря вот этим окончаниям можно понять, о каком лице идет речь. О том, что я построю, кто-то построит, ты построишь, мы построим. Итак, сен құрастырасың, ты построишь. Біз құрастырамыз, мы построим. Олар құрастырады, они построят. Кстати, в казахском языке, как вы знаете, нет слова он, она. У нас это, то есть, если, например, сен құрастырасың, ты построишь, а они, например, она построит, то просто ол құрастырады. Кстати, я тут его забыла вписать, но в будущем оно будет. Почему? Потому что очень важно знать
окончания. Благодаря ним можно, например, без этих слов понять, о каком лице идет речь. Давайте мы посмотрим на вот это. И смотрите, что у нас тут. Это у нас тут написано жатаек. Жатаек. Это давайте выучим. Вот благодаря этому окончанию я понимаю, что тут написано давайте выучим. Давайте мы вместе выучим. То есть тут не написано жата выучи. Тут не написано жатаймын выучу. Кто выучу? Я выучу. Жаттайсын, ты выучишь. Сен жаттайсын. Понимаете? Тут написано жаттайек. А это значит, что мы все вместе должны его выучить. Итак, прочитаем. Кім кезіксе көшеде таныс емес демеймін. Аға тәте көкеге сәлеметсіз бе деймін. Өтепберген Ақбеков. Окей. И как же это у нас переводится на русский? Ну, я попыталась как-то перевести, хотя я и не профессиональный переводчик. Кім кезіксе, то есть неважно, кто бы ни встретился на пути көшеде, но тут написано кім кезіксе көшеде, то есть на улице, на пути, на улице. Можно еще сказать далада, по сути, улица. Таныс емес, незнакомо, просто незнакомо. Демеймін, не скажу. И если полностью это перевести, таныс емес демеймін, не скажу, что незнакомый. Аға тәте көкеге. Ага у нас, по сути, переводится как брат. Тате и куке, знаете, когда вы будете изучать более глубже, да, например, диалекты в разных, как бы, на юге, на западе, на севере по-разному говорят. Иногда тате — это и женщина, и мужчина. Куке в основном это мужчина, мужской род. Вот. Но их прямой перевод — это не тетя и дядя. Это совсем не то же самое, что и тетя и дядя. Это, например, можно говорить каким-то... Кто-то говорит близким родственникам, кто-то говорит дальним. Вот. Ага мы тоже не напрямую как брат. Мы, например, каким-то мужскому полу старше нас, даже не знакомцы, мы говорим просто ага. Если мы какого-то родственника, тогда мы, например, называем Санжар ага, вот, имя и плюс ага. Сәлеметсіз бе деймін. Здравствуйте, скажу им я. Вот, деймін. Вот это вот окончание мін показывает, что это я им скажу. Демеймін, что я не скажу, что мы не знакомы. И следующее тут написано есте сақта. То есть есте сақта — это запомни. Итак, за сегодня что мы должны запомнить? Мы должны запомнить, как будет менің атым. Кто ваше имя? Менің атым Әлібек. Меня зовут Әлібек. Мен 2-ші сыныпта оқимын. Я учусь во 2 классе. Сен нешінші сыныпта оқисың? В каком классе учишься ты? Очень такой быстрый урок по мне был, но в то же время долгий. Вот, все новые слова обязательно записывайте, учите, практикуйтесь, больше слушайте. Давайте еще раз эту песенку я прочитаю. Мне она понравилась. Кім кезіксе көшеде таныс емес демеймін. Аға тәте көкеге сәлеметсіз бе деймін. То есть это про то, что неважно, кого бы я ни встретила на пути своем, на улице, я не скажу, что мы не знакомы. Неважно, кто это будет, ага, тате или куке, я поздороваюсь с ними и скажу сәлеметсіз бе. Хорошо? В следующий раз обязательно поздоровайтесь с тем, с кем вы встретитесь. Сәлеметсіз бе деп. Окей? И есте сақтаңдар. Запомните, как представляться, как говорить, в каком классе вы учитесь или где вы работаете, могу в следующий раз сделать. Например, мен офисте жұмыс істеймін. Я работаю в офисе. Мен офисте жұмыс істеймін. Сен қай жерде жұмыс істейсің? Где ты работаешь? Или сен нешінші сыныпта оқисың, как в этом случае, в каком классе учишься ты? Всем спасибо. Where is my presentation? Окей. В общем, телеграм-канал по ссылке в описании к видео. Всем спасибо за просмотр, достар. Ставьте лайки, подписывайтесь. Пишите в комментариях, что вам понравилось, что добавить в следующий видеоурок. Рахмет, сау болыңдар, достар. Видео көргендер үшін рахмет. Сіздер қазақ тілін жеңіл үйреніп кетулеріне тілектеспін.